Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Костер, и с вами Серафима и Алекс. Здравствуйте. Предлагаю сегодня поговорить о предназначении души. Вот у вас вы писали, предназначение человека зависит исключительно от божественного промысла, заложенного в глубины сердца при сотворении его души в божественном лоне. Да, это мой любимый афоризм. Собственно, там и не поспоришь. Очень четко выражено, сказано, вложено Богом в уста, да, и вынесено на обозрение людей для правильного понимания и осознания духовного пути. Вот Бог – это солнце, которое освещает огромное пространство. То, что мы видим с Земли, там эти звездочки, что-то еще, это совсем маленькая территория, которую вот дано нам узреть. Пространство обоженных, и за которое Бог постоянно ведет борьбу с абсолютной тьмой, гораздо больше. И вот душа сотворяется, и в лоне Бога полностью из Его божественных частиц, из частиц Его любви и частиц Его доброты, как бы и из богоматеринского лона приходит в мир. Вот и продолжаются отношения какие-то, отношения души и Бога. Душа попадает, допустим, скажем, вот в нашу смутную цивилизацию, нашу смешанную, где открыто так с Богом не пообщаешься, и где невидимо идет борьба между светлыми силами, которые ведет и питает Бог, и силами князя тьмы. Идет борьба. При этом, что при этом подразумевается и преследуется? Какая цель? Вот вы как думаете, какая цель в этой борьбе? Вот, что душа, душу калашматит то туда, то сюда, то она куда-то попадает в какие-то ситуации, то она понимает, что надо как-то к Богу обращаться, то она к ведьмам бежит, человек там, что-то он все ищет какие-то пути. Вот для чего это нужна эта суматоха вся у души? Вот как вы считаете, Серафим? Чтобы она познала свой крест, свое предназначение. Чтобы она преобразилась. Суть, да, и приняла предназначение, да, о котором мы говорим. Но при этом она преображается. Это не есть иногда некоторые иные души или люди, они предполагают так, что Бог бросил, где же Он Бог, вот все плохо у нас, зарплаты маленькие, мы едим кильку с хлебом с черным, и все плохо. Но душа на земле живет очень короткое время. Очень короткое время по сравнению с жизнью самой души, которая бессмертна, которая бесконечна, как и сам Бог. За исключением, наверное, тех душ, которые совершили какие-нибудь величайшие проступки перед Богом, и Бог не благословляет их дальнейшее их существование. С такими душами, которых, наверное, я бы сказал, единицы, были в памятном пространстве сегодняшней Земли, да, из которых изымались божественные частицы, которые там оставались совсем, наверное, немного, поскольку душа полностью была преображена в другую сторону, полностью переведена в сферу дьявола, князя тьмы. И с такими подобными душами, над деяниями которых даже бесы удивлялись и
учились, да, у душ человеческих такого порядка, учились подлостью. Вот. Такие души, таких было совсем немного, и хотелось бы, чтобы их вообще не было. А так душа идет путем преображения, вот через эти все ситуации, которые создаются, постоянно дается выбор стать на стороне добра или на другой стороне. Через это душа постепенно набирается премудрости, набирается света. Ну, я повторюсь в том плане, вот, повторюсь, исходя из прошлого, сказанного мной в прошлых наших встречах, в том плане, если она стоит на духовном пути, на сознательном. Хотя и бессознательно все равно души преображаются, так скажем. Но в большей степени это как происходит, если душа несознательно идет, Серафима? Через скорби. Правильно, совершенно верно. Души идут скорбями, болезнями, скорбями, какими-то труднейшими ситуациями они идут. Вот. Если же напрямую она водима Богом, сознательная душа заключает завет через Божью Матерь, человек посвящает ей свое сердце. Я напомню, что путь будет в лоно Небесного Отца, в лоно Сына. Да? То есть Божья Мать никуда не поведет, как думает, вот сейчас, зачем нам Небесная Царица, когда у нас есть Отец. А Отец благословляет сегодня Небесную Царицу распутывать над нами сети, пожигать наши все флюиды, которые мы тут накопили на земле, наш клад вот этот бесценный земной, и омывать нас, очищать и преподносить уже более совершенными, более способными принимать свет Отца. А вот как вы считаете, а почему нельзя сразу свет Отца принять? Или можно? Ну, потому что по образу, как на земле, сначала мать нянчится с младенцем. Да. И когда он подрастает, только передает ее отцу. Совершенно верно, но задачи другие. Да, я хотел бы добавить, что свет Отца, он очень проявленный. Я бы сказал, такой, по-человечески жесткий такой свет, да. Человек сразу не сможет его принять, он не поймет. Поэтому у матери свет любви, он, как и у матери земной, она с нежностью, с долготерпением маленького младенца этого воспитывает, его нянчит, моет его, там все вот это. И потом уже он, когда подрастает, она приводит его к отцу, и отец говорит: сын, поехали на охоту, сын, поехали на рыбалку. Садятся они в машину, поехали уже, отец и сын. То есть мать изначально, изначально мать. Поэтому ничего удивительного нет в том, что мы заключаем завет с Божьей Матерью. Это то же, что и завет с Отцом, но Божья Матерь, как премудрость, будет учить нас премудрости, чтобы мы не предстали в таком несовершенном виде пред Отцом, который спросит: а что ты хочешь? Предстала душа пред Богом. Бог спрашивает: что ты хочешь? Что скажет? Что скажете? Что ты хочешь? А надо правильно ответить, если ты предстал пред Богом, чтобы, если сподобится кто-то, да. Итак, душа в свете с низводимым Небесной Матерью, постепенно через Сына Божьего приходит к Отцу. Но это процесс очень длительный, это мы говорим так быстро, раз, два, три, там, туда-сюда и пришел. А для того, чтобы познать это, понять, на это уходят годы, десятилетия. Потому что мир... Даже, может, не одну жизнь. Жизнь не одну, да. Не одну жизнь. Жизни... Да, хочется сказать, что души неоднократно могут приходить на землю, неоднократно. Но не там из муравья и букашки, там этого ничего подобного нет.
душа человека, она только человеческая. Может приходить, исходя из учения, которое я проходил у премудрых старцев, водимых Пресвятой Девой когда-то. Вот. Мне известно. Много что я о чем говорю, это исходя из моего опыта от прохождения в юности пути к святости. Это не мои какие-то откровения, то, что иногда я говорю, а это исходя из опыта моего жизни духовной, на послушании у мудрых старцев. И сейчас я имею такую возможность это изложить. И душа приходит первый раз, когда она приходит, это неопытные, как правило, души, это они, говоря человеческим языком, попадают во все тяжкие. Там наркомания, алкоголизм, попадают на все уловки. Как правило, они долго не задержатся на земле, во всяком случае в наше время. В наше время долго не задержатся. Это и самоубийство, суицид часто заканчивается. Это души, которые неопытные, приходят первый раз, попадают на все уловки супротивницы и врага рода человеческого. Второй раз души приходят уже более опытные. Это мы можем наблюдать. Это люди, примерно проживающие полную жизнь. Они никакие не выдающиеся. Обычный человек живет там 70-80 лет. Вроде он плохого, как они говорят, плохого ничего не делаем. И не особо духовные. Да? То есть они и нашим, и вашим, можно сказать, земные такие. Больше. Да, но они уже опытные, они уже не станут там куролесить так сильно. Но и духовно они, как правило, тоже далеко не уходят. Но самое большое, если попадут в какую-нибудь ортодоксальную конфессию, где будут там платить десятину, или там в жертвенничек денежки так подкидывать там на пользу матушки церкви, да, где про Бога там мало сказано, только какой-то матушки там. И о третьих я хочу сказать, что те души, которые приходят третий раз на землю, это уже опытные воины, это будущие светильники, которые ведут большую брань, выполняют какие-то особые там Богом данные миссии. Условно, да, миссии. Не Христос Мессия, потому что это можно... Отдельная тема для разговора. Совершенно верно. Это отдельно. О Сыне Божьем это отдельно. Совершенно верно. Потому что Сын Божий и, так сказать, и Сын человеческий – это несколько иное. Да, хотя в перспективе каждый призывается на этот путь, становиться похожим, принимать свет, так как и ведь мог же Сын Божий прийти и обожить человеческую плоть. Пожалуйста, свершилось, вознесся, сошел уже с чашей Грааля, давал ученикам пить из этой чаши Грааля настоящую Евхаристию небесную. И ученики питались уже у воскресшего Христа. Хотя это может поставить какой-нибудь консерватор-священник под сомнение мои слова, потому что это же не потрогаешь, не докажешь. В книге где-то там не написано. Раз не написано, что делать? Но есть и божественные книги, есть божественные откровения, в которых все сказано. Нужно только слышать. Блаженны слышащие. Слышащие блаженны. Это одна из заповедей блаженств, блаженно слышащие. Но опять хочу сказать, что слышать как раз надо принимать свет.
А свет, он родит в сердце и передаст уму человеческому, духовному уму, через духовное сердце, передаст как раз вот что хочет Бог. Свет принял, проходит какое-то количество времени, и вдруг понимаешь, что, как правильно надо, и что сейчас надо, и почему. То есть все становится понятным, все становится на свои места, если душа чуткая жаждет творить волю Божью. Вот это важно. Если она жаждет творить волю Божью, то Бог непременно ее передаст. И вот предназначение человека, предназначение его как раз зависит от вложенных в него божественных частиц. Приходя на землю, частицы эти проявляются, сходит сфера определенная. Вот те, которые третий раз приходят, их предназначение – это расчищать пространство для младенцев, для духовных младенцев, которые совсем немощные. И своим примером, ярко горящим светильником в сердце, они освещают тысячам и миллионам душ вот этот путь. И даже неверующая, вот второй раз пришедшая душа, которая она смотрит, надо же, какой светильник. Вот он говорит, и пространство наполняется огнем. Просто вот густой воздух от света становится. Его можно пить, сердцем духовным пить этот воздух, наполненный Духом Святым, его можно вкушать. Прям вот присутствие живое, присутствие Небесной Матери, Духа Святого и Сына Божьего, присутствие. И душа питается, и многие души-младенцы питаются от более совершенных светильников. И опять подходим дальше. В чем же вот эта связь душа и Бог? Душа и Бог. Вот Бог велик и непостижим. Никому не хватит времени, никому не хватит, чтобы его постичь и познать. И хочу сейчас сразу подсказать, уважаемые наши слушатели и зрители, как отличить космиста от Божьего человека. Космист, он говорит о Боге и о человеке со стороны. То есть вот Бог там что-то, а вот человек. Вот Бог, он не может войти в Бога, и он не может войти в свет. Он рассуждает, говорит о Боге как о какой-то величине, что Бог вот делает так, Бог делает так, он знает, как делает Бог, понимаете? Все знает. Но Бог – это свет. И задача не давать характеристики Богу, а передать его свет. А он, космисты, они передают энергию, но не свет, не Духа Святого. Духа Святого они не знают. И вот сходящий свет входит в душу, обоживает душу человеческую, насколько это возможно. Готовую. Да? Которая уже очищена, да. Которая прошла определенный духовный путь, уже способна принять свет. И свет через эту душу, как через призму, рассеивается дальше, он рассеивается, он обоживает пространство. Таким образом, Бог через преданных своих адептов, через любящих Его, становится больше, входя в эти души, как бы препарирует этот свет, чтобы свет расходился, они пропускают божественный свет. И если целая цивилизация, допустим, наша цивилизация земная, принимает свет, она преображается, восходит на другую ступень, представьте себе, какое пространство наполняется сразу божественным светом. И Бог воцаряется в душах, Бог воцаряется в цивилизации, и это цивилизационное солнце, которое образуется, потому что Бог будет туда подавать и подавать свет. Они принимают этот свет и приумножают его. И вот это яркое солнце, оно пронзает многие космические пространства, которые
мы вынуждены, принимая свет, обоживаться. И расширяется божественное солнце, божественное влияние, поскольку есть пределы, где абсолютная тьма. Там вообще нет света, абсолютная тьма. И вот уже эти лучи, проходящие через даже падшие цивилизации, они тоже проходят. И эти цивилизации тоже где-то они подвластны божественному солнцу, но они получают совсем немного, поскольку принять не могут. Потому что близость абсолютной тьмы их питает другим совсем, другими энергиями, другим светом. У них очень большой клад там внутри такой. Клад они собрали там. И они какие-то дольки там попадают им света, частички маленькие, светоносные. И когда цивилизация обоживается, целая цивилизация преображается, то завоевываются новые огромные территории для Бога. И Бог, Он становится больше через своих сыновей, через святые цивилизации. Вот как солнце доброты, вокруг солнца любви, да, вот божественная доброта, божественная любовь. Потом следующая, как бы, это, да, сфера святые цивилизации, такая радуга. Потом идут смешанные уже цивилизации, а там дальше уже цивилизации, которые, ну, так скажем, падшие цивилизации. Но они себя не ассоциируют совсем с падшими, они считают себя развитыми, потому что у них вот эти вот антенки там, все вот эти тарелочки вот эти вот, вроде бы они такие совершенные, но у них очень развиты вот эти вот головы и совсем не развито сердце. Они не знают любви. Вот. Поэтому они и отпали некогда, потому что они не могут принять свет. Божественный свет – это прежде всего свет любви, доброты и любви. Если кто-то себя выдает за Божьего человека, но вы видите, какой он колючий, какой он, так сказать, неприемлемый, вот, неуютный, то далеко этот человек от Бога. Ну, либо вот это момент брани, потому что не всегда, и Божьим людям не всегда легко. Согласны вы, Серафима? Да. Бывает и брань. Итак, душа человеческая помогает, принимая в себе свет, помогает воцариться Богу все больше и больше. Поэтому Бог, выпуская ее из себя, выпуская из себя самого, из лона богоматеринского, рождая и выпуская душу, он увеличивается, Бог. Это его птенец. Это он сам такой маленький, как бы в этой душе. Вот, и еще несовершенный. Но, к сожалению, вот души идут и часто разбиваются. Вот, а такие, как наша цивилизация, превращаются. Вот часто мы видим, что ведут не богообразный образ жизни, а скотообразный. Но наша цивилизация уже подошла к такому моменту, к моменту исполнения света, к моменту преображения, это называется, преображение мира. И вот о преображении мира мы поговорим В следующем видео. в следующий раз. Да, Серафима. Спасибо за огненную беседу. Было очень приятно и очень интересно Как всегда, Серафима, послушать. рад, что чем могу, тем помогу. Всего доброго, до Всего свидания. доброго, до новых встреч. Ждем ваших вопросов, лайков и подписок. До свидания.